взаимные претензии, проблем я вижу две. Первая проблема. Правильно озвучили. Коммерциализация газет. А что делать? Кем хочется кушать. А что вы хотите? Раньше было индустриальное Запорожье, орган индустриального этого, сектора обкома и э, Запорожская правда, орган сельского хозяйства. Все, не было газет. Редактор не думал, что ему надо подписать, дали разнарядку по колхозам. 260 тысяч в индустриалке было в советское время подписчиков. Какая газета сейчас имеет? А теперь появляются газеты. Они думают, редактор думает, как ему заплатить типографии каждый день, как заплатить налоги. От этого все беды. Приходит человек и говорит, напиши о собаках. Я смотрю, о собаках статья на одну полоску. А надо, то есть типография делает, как бы, Кратно четырем надо. 16, там, 20, 24, 28. То есть я напишу на полоску или дам материал на полоску, а три полосы мне надо чем-то занять и потом заплатить деньги уже не за 16 полос, а за 20. Конечно, должен это учитывать. Конечно. Так качество проблема? Мало информации? Нет, это, я к примеру, информация есть. есть. Дальше. Ну, Сейчас да. выборы. Вы приходите, у вас есть проблема. У меня, допустим, как бы первоочередные проблемы должны как вот как бы ну я понимаю что СМИ то есть у СМИ утрачивают свое главное предназначение к сожалению и никуда от этого не денешься да СМИ работа редактора превратилась не в работу творческого человека а в человека который должен думать и зарабатывать